Всем привет. Короче, существует давняя у меня тут такая проблема. Я думаю, не только у меня. Значит, на моторе W650 Kawasaki. Значит, когда мотор холодный, он работает в своем нормальном режиме, без всяких стуков. Как только он прогревается до такой нормальной рабочей температуры, появляются стуки вот в этой области. С той стороны тоже стук слышен. Вот. Ну, пальцы звучат по-другому. Я просто знаю, они звучат более звонко. Вот. Здесь более такой туповатый звук. Вот. Но, тем не менее, здесь существует регулировка привода распредвала. Значит, вот они, регулировочные болты. Вот хочу исключить другие возможные причины. Вероятнее всего, зацепление ведущей и ведомой шестерни нужно регулировать. Сейчас заведем мотоцикл, послушаем, как он работает на холодном. Я его без подсоса пытался завести. Друзья, 27 октября, холодно, плюс 10 градусов, поэтому мотоцикл без подсоса никак. Он у меня и так с подсосом летом заводится. Так, значит, слушаем звуки. Это на холостом ходу, но он еще не до конца прогрелся, по правде говоря. Постепенно стук появляется, он нарастает. Ну, что я хочу сказать, клапана я регулировал, у клапанов другой стук, он здесь тоже был, вот. Здесь шайбами регулируются клапана, несложно регулируются, очень легко, вот. Поэтому клапана исключаются, скорее всего, вот эта шестерня, зацепление ведомой и ведущей шестерни. Сейчас мы прогреем мотоцикл, я вам дам послушать, а потом поедем регулировать, хорошо? Прогрели мотоцикл. Так, вот температура цилиндров, головки. Но мотор будет, конечно, холоднее. Так, значит, уже слышно вот этот звук. Вот слышите? Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток.
такой звук. Так, значит, здесь у нас штифт, который стопорит вот эту гайку. Это контрящая гайка, она контрит вот этот вот чулок. Значит, чулок сам регулируется ключом на 32. Ключом на 32. Вот, но предварительно, естественно, нужно открутить гайку, которую стопорит вот этот стопорный болтик. Значит, болтик выкручиваем. Такой короткий болтик на шестиграннике. Пускаем туда смазочку. Любую смазочку, ВД-40 можно. Но я нанизываю обратно, чтобы не потерять его. Кстати, шестигранник 2,5. У меня есть похожий ключ, который нужно сюда, но он другого размера, и он, видите, он, короче, не плотно подходит. Поэтому по старинке аккуратненько подбираем что-нибудь сюда, чтобы площадь соприкосновения была максимальная, чтобы не разбить эту гайку. Вот я ее сдвинул. Значит, по мануалу мы отмечаем на уровне штифта, делаем метку на чулке, чтобы в случае чего можно было вернуться в изначальное положение. Так, значит, ключ вставляем и поворачиваем не более 70 градусов. Вот если вы заметили, появилось такое жужжание, как будто электромотор работает. И легкий такой свист, когда газу даешь. Так, вот это у нас уже 30 градусов. Слышно, да? Стук уменьшается. Стук уменьшается, но возрастает вот этот воющий звук, ну как у электромотора, как бы, да? Слышим, да? Стук практически не слышно. Но появляется вот это жужжание, вот этот электрозвук. Сейчас обратно убираем. Вот. То есть понятно, да? Слышно? Вот звук ушел. Вот его практически не слышно сейчас.
прослушиваем двигатель старым дедовским способом. Так, вот этот узел еще подстукивает. По той же самой аналогии расслабляем. Здесь уже находится штифтик. Вот, сейчас я гляну, видно вам там. Да, вот здесь вот штифтик. Вот. Все так же делаем. Также, чтобы не потерять. Вот, кстати, он конический, показываю. Он конический. Этим конусом он, видимо, и держит. Вот, но мы видим, как звук меняется в зависимости от того, в какую сторону мы крутим. Вот так слышно усилился стук. Вот так уменьшился. Больше 20 градусов поворачивать нельзя. Так, значит, сейчас двигатель работает на холостом. Вот даю газок. Вот. Но я надеюсь, что на камеру было слышно, что стук уменьшился. Он остался, но то, что осталось, оно осталось из-за износа деталей. Вот. Этот стук, который сейчас остался, он незначительный, с ним ездить можно. Сам по себе двигатель W650, он очень шумный, так как это не водянка, он сухой, тут нет радиатора. Вот. Ну, в принципе, с ним еще можно отъездить, я думаю, сезон запросто. Вот. Но у меня есть мысль перебрать его. Все, конечно, упирается в финансы. Я еще прикину за и против, и, возможно, его переберу. Вот. Но благодаря вот этим регулировкам
Я надеюсь, вам тоже будет понятнее, как что делать. Вот. И главное, не переборщите, друзья. В эту сторону нижней не больше 20 градусов, в эту сторону не больше 70, также и верхней. Влево не больше 20, вправо не больше 70. Ну, в общем-то, все, что с ним можно было сделать, я сделал. Убирать. Вот. Но есть такая мысль, все упирается, как обычно, в деньги. Надо, конечно, перебрать, если хочется, чтобы он работал идеально. Но это японский мотоцикл, в принципе, так он может проехать еще очень долго. Вот. Естественно, я его никогда не насилую, пробуксовки там и все остальное не делаю. Это дурь, которая бывает обычно по молодости. Вот. Такие мотоциклы обычно берегут. Он уже, в общем-то, почти винтажный. Вот. Все, всем привет.